У ребенка много цветных вещей. Хочется, чтобы что-то было такое радостное, веселое. Если пользоваться средствами с хлором, то то пятно, которое было, скажем, так сказать, там, розовое или красное, оно не будет, конечно, ни розовым, ни красным, но цвет вещи весь испортится. У меня не было такого, чтобы у меня вещь после ваниша испортилась, чтобы цвет ушел или что-то, какие-то были неприятности. Еще ни разу. Ваниш больше, чем отбеливатель.